Привет. Здрасте. Давай познакомимся. Меня зовут Энола. Меня зовут Дима. Чем Фигурным. ты любишь заниматься? Фигурным катанием. А с кем тоже? А сколько лет уже занимаешься? Второй год. Тебе нравится? Да. А чем планируешь заниматься в будущем? Хочешь стать моделью? Да. Сильно? Да. А с кем ты сюда пришла? Мама с бабушкой и с, с учительницей. С учительницей? Да. А почему учитель? Просто захотел поснимать меня. Угу. Хорошо. А у тебя есть дома игрушки? Есть. А какая твоя любимая игрушка? Кукла. Кукла. А мультики ты смотришь? Да. Какой твой любимый мультик? Капитошка. Капитошка. Угу. А сколько тебе годиков? Шесть. Шесть. Ты уже взрослая. Это а ты тоже в школу ходишь или еще в садике? Уже в первый класс пошла? Да. И как тебе нравится в школе? Да. А здесь тебе нравится? Да. Ты уже познакомилась с ребятами? Да. Как тебе ребята? Я хочу, чтобы они были здоровы, чтобы всегда не было усмешка. А что бы ты хотела пожелать нашему проекту организаторам? Чтобы они всегда смеялись и были добрые.